Всем доброго утра. Наступил новый день. Погодка просто прелесть. Ночью немножко был дождь, покапало. Минуса даже не было, всю ночь был плюс. Нет термометра электронного. Ну так где-то плюс 5, плюс 4, плюс 5 было. Вон, все капает, все тепло. Солнышко сегодня ненадолго появлялось, обратно спряталось. И скорее всего, наверное, сегодня будет дождь. Вот. У нас все уже готово. Вот как мы видим, полный кофр барахла. Ураган готов к бою. Запас бензина есть. Славненько перекусили. Макароны с мясом, с курицей сегодня были. Вот, избушечки тоже все готово. Так, вроде ничего не забыли. Ладно, оставляем избушечку до вечера. Сегодня у нас по плану Роман Геннадьевич уезжает домой. Завтра ему на работу. Ну, а я, скорее всего, останусь один здесь. Если никого не будет рыбаков, то переночуем один вместе с вами. Так что впереди нас ждет рыбалка. Попробуем пробиться на новые места. Ну, в общем, скоро все увидим, как пройдет этот день. Пока все начинается хорошо. Увидимся на реке. Роман Геннадьевич у нас уже мочит опарышей там где-то. Не видно отсюда, конечно, под горой. Ну, скоро ему начнем. Погнали. Так, вчера поднимались по темноте. Не знаю, как передавалось это на крутизну склона, спуска. Вернее, вчера был подъем, сегодня спуск. Ну, сегодня попробую показать. Может, сегодня передаст по-светлому. Горка здесь реально очень крутая. И как бы не каждая техника может ее проехать. Хотя если подморозит и будет лед, и этот буксовать будет, то где-то, наверное, обходные пути. Ну, посмотрим. Поехали. Попробуем, что у нас получится. Тормоза я поставил бурановские, правда диск троечка не совсем плотно прижимает. Менять на четверку очень долго и муторно, но поставил бурановские тормоза, потому что без тормозов здесь очень и очень опасно. Я бы сейчас уже покатился без тормозов, а так притормаживаю. О, Ромка тут немножко попроваливался. Вон, без тормозов можно прямо въехать туда и все. А вон здесь сделали прямую дорогу. Я вот так вот объезжал. Сделали прямую дорогу здесь. Хоть менее опасно стало. Вот и Ромка уже. Мы на реке. Ну что, были поклевки, нет? Поймал. А? Поймал. Серьезно? Такого гиганта. А малька? А, голянчик. Цедил, еле вытащил. Ну, пусть будет, на него попробуем. Поставим удочку где-то, может быть. Здесь живут, да, я в камеру смотрел, они вот где-то здесь вот живут под корягой. Еще вперед. Еще вперед. Ты готов? Да. Поехали. Заре навстречу. Так, сейчас я вам, друзья, покажу, какую вчера мы проделали работу, как пропилили плотину. Вот, или выдра, или бобр, видишь, тоже есть гнездо.
Вот такая вот из-за таких вот деревьев сваленных получается и образовывается затора. Вон тоже от берега до берега. По идее надо пильнуть ее тоже, чтобы выровняло хотя бы. И то вот надо. Потому что если их не подпиливать, получаются заторы. Вот аналогичные тому, который сейчас мы будем проезжать. Долго думал, как обойти его, никак не получается. Видно, что кто-то на снегоходе подъезжал, видать, провалился по центру, развернулся и уехал. Я одел лыжи, подошел, да, здесь льда нету, вот здесь льда уже нету под снегом. И тут везде протыкалось с первого раза. Вот видно, что здесь кто-то провалился. Он развернулся, двухлыжный, походу, снегоход, и уехал. Вот здесь вот такая гора была. И вот вчера мы потеряли здесь около 2 часов, шаг за шагом. Где-то подпилили, пропилили, где-то закидали снегом ямы. Вон здесь пропилили. 1, 2, 3 дерева здесь тоже пропилили. Здесь закидали, здесь яма была сразу. Это сейчас кажется легко и просто. Вот тут вот снег убрали, закидали здесь вот. А бобр выходил, видишь? Бобр выходил. Полностью я вчера закидал. Он, видите, я сделал. Вот здесь вот такая промоина была бобровая. Я закидал все снегом. Но вчера он, видите, опять уже сделал себе промоину. Короче, вот такая вот плотина здесь будет. Будет огромный затор из-за этого бобра. Ну, не знаю, с этой стороны пропилил, по идее должно унести. Посмотрим на следующий год. Здесь вот тоже встречный это все пропилил. Вон здесь все схоже на бобром. Вот он, скотина зубастая, что делает. Все грызет, все перегрызает. Он здесь живет, вон. А волков в этом году не было. Как обычно, хоть волки сокращают численность. Ну ладно, погнали. Это очень опасный участок реки. Здесь никогда не замерзает из-за вот этого дерева. Постоянное бурление, а глубина здесь 1,5–2 метра. Постоянно открытые. Вот по центру вот небольшая наледь вот наморожена. Но вроде должно еще держать. Вроде пока еще должно. Ладно, попробуем, рискнем. А что, если обходить, то это очень долго и муторно. Вот там вот придется объезжать. Ладно, попробуем. С Богом. Нормально? Не провалился? Ну, значит, пока повезло. Погнали дальше. Сейчас я вам покажу, друзья, где я вчера чуть не утонул. В общем, след от буранки был. Видно, что вот он здесь проезжал, получается. Проезжал, провалился, потом объехал там, провалился, получается. Я попробовал, льда нету, под снегом сразу идет вода. В общем, здесь рисковать не стал. Обошел вот там. Лед есть. Я думал, вот там по берегу и выйдем прямо на дорогу. И вот когда я с этого завала начал съезжать, у меня вот видите, пешня провалилась. И провалилась правая лыжа под воду полностью. Как я чудом удержался на одной левой лыжне, не знаю, но там дна нету. Я бы на лыжах прямо туда и ушел под снег, в воду. Но Бог миловал, развернулся, пошел, лопатой прочистил вот здесь слева берег, грязь вот тут, потому что и полез слева, получается, объехал эту речку. Не знаю, как долго продержится эта дорога, но здесь вот льда нету. Очень и очень опасные места есть на этой реке. И надо быть осторожным. Вон даже двухлыжные мощные снегоходы и те проваливаются, получается.
получается уже с таким плюсом. Не сегодня, а завтра здесь все откроется уже. Вон. Это не смотрите, это снег, тут льда толком нету. Просто мокрый снег и немножко намерз. Что, будем пилить или проскочим? Ладно, проскочим. Проскочили. Так, ну и вот наш золотой плес. Вчера мы здесь знатно порезвились. Попробуем, пройдем по луночкам. Думаю, сильно они не замерзли. Может быть, даже вообще не замерзли. Ты рукой попробуй, может, не замерзли вообще. Замерзли? А, ну да. Значит, все-таки... Но пяткой пробивается, Ром. Может даже пяткой пробить. Оставлял вчера удочку здесь. Думаю, очень неудобная удочка. Собирать ее. И оставил. Не стал оставлять лунки. Думаю, чтобы не сильно замерзла. Ну, очень неудобная удочка. Капец, какая неудобная. Я ее как вставную оставляю, но она еще ни одной рыбы у меня не поймала. Леска здесь 0,18. Мормышечка. И нимфа синенькая. Синенькая нимфа. Синенькая нимфочка. Мормышечка внизу. Ждем поклевок от нее. Только не дождемся, наверное, никогда. Вот, ладно, оставляем это хозяйство здесь. А сами возьмем нормальную удочку и пробежимся по лункам. Может быть, что-то подошло, потому что всю рыбу выловить это нереально. Вот так вот. Так, так, ловись, рыбка, ловили-ка. Ну и мы будем ловить тоже. Роман Геннадьевич сразу у нас подошел к заветной лунке, где вчера... Ну да. И так-то еще просто, значит, на льду был минус, получается. Но это хорошо, с одной стороны. Хоть не так быстро перекаты отпустит. Если вообще без минуса тут махом все растает. Но этот небольшой минус тоже много погоды не сделает. Так, ну я тоже хочу к заветной лунке подойти. Почему-то где хорошо ловилось, ноги сами туда ведут. Ну, вчера тоже начинали скучно, да? А потом началось, подошли. Так, сегодня у нас что? Солнце упало, давление снизилось, получается, немного, да? Чисто теоретически. Вот вчера вот с этих двух лунок. Ромка с десяток, да я с десяток, наверное, выдернули. Вот эти две лунки сделали вчерашнюю рыбалку. А так нигде не ловилось. Вот не попали бы мы на эти две лунки и все. И остались бы с 5 штучками. Да. Ну, бывало и так. Поймаешь 2-3 штуки. Ну все, не ловилось. Просто мы не попали на такие лунки, допустим. На золотые лунки. Нету. Кончилось. Так что долго времени не теряем. Быстренько проходим по луночкам. Да, да, нет, нет. И валим искать новые необловленные места.
Так, в общем, проверили около 50, наверное, пробуренных лунок вчерашних. Вскрыли, проверили. Ни одной поклевки не видели. В общем, ты не боишься запутаться туда? Давай лучше, наверное, без этих. Сейчас запутается. Достали камеру Калипсо. Сегодня мы ее не забыли. Давай. И сейчас мы посмотрим подводный мир этой прекрасной речки. Так, открываем. Ага, работает. Калипсо. Так, что мы видим? С этим солнцем, наверное, ничего не будет видно еще. Поближе поставим. Так, ну, коль уже мы начали смотреть подводный мир, давайте смотреть его вместе. Включаем. Вот такая вот мормышечка у Романа Геннадьевича. В принципе, работает. Вольфрамовая, ребристая вот такая. Но сегодня, походу, работать не на кого. Рыбы мы здесь не видим. Крутанем. Тирик, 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 тирик. Вон, видите, какое дно здесь каменистое, хорошее. Неудивительно, что мы вчера здесь поймали. Хариус такие места любит. На этой реке таких мест не очень-то и много, потому что в основном здесь трава везде растет. Трава, кусты, а каменистых мест, каменистых плесов мало. Так, запутали. Отцепляй. Отцепились, да? Сейчас по-быстрому мы пройдемся. Хотя бы посмотрим с десяток лунок вместе с вами. Вместе с вами посмотрим с десяток лунок. Здесь тоже мы ничего не видим. Так, так, а там что было? Вдалеке не заметили? Вроде там что-то типа рыбы было, нет? Нет. Видимость хорошая. Но рыбы мы не видим. Так что неудивительно, что ничего не ловится. Оказывается, здесь просто ее нет. Ладно, не будем тратить время наше и ваше. В общем, выключаем. А сам я еще немного посмотрю. Если найду хариуса, обязательно включу запись и вам покажу. Если нет, пройдем, посмотрю все лунки камеры. Если я не увижу этого хариуса здесь, то поедем дальше искать его. Значит, куда-то он, получается, переместился. Все, пока выключаемся и мы. Так, ну что, проверил я все лунки, все пробуренные лунки. Вы не поверите, ни одной рыбки я так и не увидел. Так что выключаем камеру Калипсо. Ромка уже завел урагана. Поедем дальше. Будем искать. Получается, местную рыбу мы вчера выловили, новая пока еще не подошла. Все. Сам поедешь? Так, сейчас остановимся на вчерашнем месте. Проверим там по-быстрому. Лунки вскроем. Нет, так съездим, наверное, предпоследнее место. Там проверим по-быстрому. И вперед поедем.
Так, второе место у нас тоже пустое. Вчера здесь на этом месте мы закончили рыбалку уже в сумерках. Проверили вот штук, наверное, около 30 лунок. Вчера поклевок не было, сегодня поклевок нет тоже. Камеру доставать не будем, время терять. Лучше пройдемся с удочкой по-быстрому, буквально по полминутки на каждую лунку. Это что такое? Васек? Это уже Василек, а не Васек. Отпускай. Ромка уже на сегодня обрыбился, Василька поймал. Значит, рыба клюет, только надо найти ее, получается. Ну что, будем искать. Но прежде чем выехать на поиски... Вчера не пробурил здесь. Прежде чем выехать на поиски. И здесь не пробурено тоже. 2 лунки вчера не пробурил, ты получается. 4 лунки не пробурил. Ладно, я схожу на то место, там попробую. Если что, проверишь, подъедешь. Пойдем там. Предпоследнее место еще проверим. Вчера мы там одного поймали. Место уже то было обловлено. Лунки были. Ну, проверить недолго. 5 минут, максимум 10. Погода уже не сделает. Зато душа будет спокойна, что мы это место проверили. Вот видно, здесь тоже рыбачили. Вот отсюда прямо тут, вот до сюда. Сколько тут лунок? Лунок 30, наверное, тоже. Сейчас пробежимся по лункам. Вчерашнего дня они не замерзли. Небольшая корочка есть. Вот так вот. Пяткой сапога пробивается. Правда, если крупный попадет, будет пролезать со скрипом. Ну ничего, главное, что попал. А там уже как-нибудь да вытащим. Так что, до первой поклевки. Так, у нас поклевочка. Вот такая робкая поклевочка. Скорее всего, это... Да нет, это красавец. Вот тебе и робкая. Еле-еле тюкал, блин, как Васек. Вот Янцекадан. Начало есть. Есть первый на сегодня. Уже хорошо. Где первый, там и второй. Вчера вот его здесь не было. Или брать не хотел. Прошел уже около 20 лунок, наверное, точно. Вот, первый клюнул. А тюкал так нехотя, я еще думаю, Васек, что ли. Камеру уже не включал. Надежды не было. Ну, сейчас добавим сюда свеженького опарика. И будем искать дальше. Ну, здесь много искать нечего. Место обловленное. Ну, как видим, этот, видать, подошел откуда-то. По крайней мере, вчера его здесь не было. Или брать не хотел. Первый есть. Янцекадан. И все, видать, один и был. Что там не клевало? А? Не клевало? Вот тут Васек выпустил и все. Мне он клюнул.
Я его выпустил в другую лунку, он опять пришел, дергал, я думаю, нафиг ушел с этой лунки подальше. Может другой? Нет? Ну, может, второй какой-нибудь. Это, кстати, тоже еле брал. Так тюк-тюк-тюк, я говорю, о, Васек, Васек, бац, еле. Я думал, уже крупный, так туго шел, блин, но брал плохо. Еле-еле тюкал. Что там еще нету? Там еще нет. Глубокие лунки сразу видно не я делал, не подчищают, пятка не достает, блин. Неудобно. Может, лучше бы это ручным пройдись буром. Сразу видно чужие лунки, не мои. Он может с этой начать. Пошуми как раз, может быть, подойдет. Обычно так, когда рядом начинают буриться в той лунке, может подойти хариус. Оп, о, подошел. Давай, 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 давай. Подошел. Еле-еле опять тюкает. Выеживается сегодня он. Вроде пасмурная погода, наоборот, говорят, пасмурную погоду должен лучше ловиться. А что-то выеживается. Вот тюк-тюкнул и все, бросил. Получается, сегодня не клевый день. Или не клевое время пока. С утра. Посмотрим. Ну, ты видишь, он показал себя. Тюк-тюкнул и все. Нет такого, чтобы бам, блин, как вчера вот было. Ладно. Будем искать голодного хариуса. Второй. Я еще хотел... Думаю, повернусь обратно, пойду туда по лункам. А смотрю, ты дальше пошел. Думаю, ладно, эту проверю уже. Взял, в принципе, сразу. Я только отпустил. Сразу тюкнул. Даже до дна не успел дойти. Не успела с камеры даже... О, еще поклевка была. Давай, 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 давай. Давай, опа, опа, хорошенький. Опачки. Опачки. Янскадан. Нашли мы. А вчера не было, да? Можно и было, может быть. Не знаю. Ну, одного же поймал вчера. И все. Так, ну-ка еще. Есть что-нибудь? Я уже присел даже. Подготовился. Весь в ожидании. А, у тебя тоже есть? Молодец. Все. Янцикадан, вот это мне уже нравится. А то все сначала тухло уже, блин, часа полтора уже тухляка, блин, было. Без толку все по лункам ходим. А тут уже получается 4 выдернули на белый свет. Выходите, посмотрите, как здесь красиво. Че вы там под водой тусуетесь? Все, походу. Кончились. Парочка и была. И на том спасибо. Давай, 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 подходите. Я знаю точно, вы здесь. Есть еще один. Есть еще один. Есть. Эти жадно брали. То тюкал еле-еле. Не поймешь, кто как. Может, они еще не проснулись? Бухали, наверное, вчера. Или поздно спать легли. А, вот что они такой толпой собирались вчера. У них, для них пятница была. Тяпница.
Все. И на том спасибо огромное. Все, ждем следующих поклевок. Вернее, не ждем, а ищем. Ищем голодного хариуса. Он глубина-то здесь нормальная. 1,5 метра точно подо льдом есть. Ну-ка, может, Ромка пропустил здесь кого-то, нет? У тебя нормально сразу взял тоже, да? Да. Прям сразу, бац. Ну, нет. Тогда или нет? Ну, никак только лунку отпустил. Эти-то у меня сразу, у меня даже первая до дна дойти не успела, вторая практически тоже сразу. А у тебя, видать, здесь он одиночка был. Ладно, пробегусь еще по тем лункам. Разочек. Там я что-то слишком быстро прошелся, может быть, не успели подойти. Еще парочка. Только Ромка поднял одного. Я включаю камеру, еще включиться не успела, и мне удар в руку. В той же лунке. Сразу не ударил, а, видать, подошел. Третий. Ну-ка, может, еще парочка подошла. Значит, он гуляет, не стоит на месте, гуляет, подходят они, двигаются. С одной стороны, это хорошо. Есть шанс, что может подойти стайка, как вчера. Вчера же тоже сразу не подошла, считай. Снова монстр. Вчера я говорил, что здесь ерши тоже обитают. Трясу мормышку. Кто-то и вроде висит. Я думал, трава зацепилась. Ёршик. Вот и нате. Так что здесь не только хариус обитает, здесь и ерши водятся. Ёрш Иваныч. Ладно, пробежимся лучше по новой полункам. Может, стайка была быстро проходящей. Где-то, может, она гуляет в стороне уже. Вообще смысла не вижу сидеть долго над одной лункой. Хотя Калина упорно бывало сидел. Нет, да дождется стайки, выдернет 3-4 штуки. Дальше сидит. А может, у сил не было ходить в последнее время, болел, потому что... Ну, ловил до последнего, сколько мог. Ходил на рыбалку. Не обращая внимания на болезнь. А сколько здесь у нас объезжено дорог, обурено лунок, обловлено хариусов с ним, конечно. Да, жалко. Так, здесь никого. Вот здесь я вчера поймал одного единственного хариуса на этой лунке. Он есть, но его надо искать. Поклевочка. Есть еще красавчик. Так, здесь у нас на этой лунке не было. Этот первый. Только что прошелся по всем лункам в ту сторону. До конца дошел. Вернулся, закинул. Он клюнул. Видать, он подошел откуда-то. Это еще раз говорит, что он не стоит на месте, передвигается. Потому что я прошелся туда сначала, потом обратно туда. Его здесь не было. И вот обратно не просто так шел, а опять иду по лункам и тюкнул. Так, ну что, если нет, да поклевывает, сколько у нас? 3, 4, 5, 6, 7 штук. Сюда мы сейчас цепляем
свеженького опарыша, шевелящегося. И воткнем сюда, и еще попробуем пару удочек достать тогда и порыбачим здесь. Потому что рыба подходит. И как бы есть шанс, что что-нибудь да подойдет, стайка какая. И что-нибудь да поклюет, еще половится. Так, это мы здесь сейчас... Ну-ка. Нет. Показалось. Так, сейчас настроим сюда, чтобы мормышка находилась в подвешенном состоянии. Вот так вот. Вот так вот. Все. Здесь у нас мормышечка. И достанем вторую удочку. И будем искать. Будем искать. Вот здесь один, там три, там по одному. Дело потихонечку идет. Достанем мормышку с золотой цепочкой. Сюда сейчас тоже подцепим что-нибудь. И будем ловить. Роман Геннадьевич обрыбился. Сколько там проходили, да? Ну. Значит, подходит. Сейчас я это попробую. Поставил 2 удочки вон еще. Сторожевые, пусть сторожат. И, наверное, сейчас я здесь тоже посмотрю. Подводный мир. Что-то мне стало очень интересно. Сначала вроде бы тухловато было все. Но потом что-то начало пробуждаться. Сейчас посмотрим. Не знаю, увидим ли мы хариуса, но ерши, я так думаю, должны увидеть. Лишь бы удочку не утащила. Вот так вот. Так вот не утащит. Ага. Ловись, рыбка, малая велика. Пойдем посмотрим. Пойдем посмотрим подводный мир реки. Шевельнем. Блин, кивок классный. Издалека видно, аж глаза бросаются. Цвет такой приятный. Надо будет еще закупить таких. Так. Так. Ну что, будем смотреть вместе. Включаем. Будем смотреть вместе. Дно каменистое тоже. Травка тоже есть, но здесь рыбы нет. Пойдем там повыше посмотрим. Если нет, можно будет бурануться еще, пошугать здесь. Может быть, он где-то стоит там возле того берега, допустим. Сейчас глянем, посмотрим. Так. Здесь тоже никого. Угу. Ладно, тогда мы идем к вам. Угу. Так, сколько здесь глубина у нас? Так, скажем, здесь лед такой. Экранчик может сюда кинуть на глубину, попробовать. Может, запутается. Сейчас попробуем.
вытащил. Клюнул. Засунь обратно в рот, если с рта вытащил. Вот здесь, в этом течении, я ни разу не видел щуку. А вот ниже уже есть, за завалами. Че? Поймал? А че это шевелится? Или первый? Который А отсюда которого вытащил? Так, Ромка говорит, у меня здесь на соседней лунке сошел. По идее, мы его должны увидеть сейчас, если он где-то рядом. Если он не убежал. Нету уже никого. Свалил чертила. Нету. Они у нас, Ромка, как невидимки. Мы их не видим, они ловятся. Выключаем. Так, ну а сами еще пройдемся по луночкам, все-таки посмотрим. Если мы отсюда поймали несколько штук, по идее, что-то же должно остаться. Так. Толстый лед. Переехали на другое место. На том месте у нас рыба закончилась. Камеру посмотрели, рыбу не увидели. В общем, переехали на другое место. Здесь как бы тоже хорошее место. Каменистое дно, все такое. Тут типа перекатик. Тут такой плесик с выходом туда. Место красивое, но не знаю, последние 3-4 года здесь почему-то рыба не держится. От слова совсем. Не остается, не ловится. Сколько пробовали, в последнее время нет. Лет 10-15 назад на этом месте ловилось хорошо. Сейчас почему-то в последнее время здесь рыбы нет. Ну, посмотрим, что в этом году. Проверять надо все места. Шурик бурит. И это хорошо, ладно. Лунок 10 пробурим. И больше не надо. Если есть рыба, она клюнет. Свежие лосиные следы. Сегодня ночью по Буранке ходили, видно. Это не один, тут двое-трое, наверное. Переезжаем на другое место. В общем, ищем. Кто ищет, тот всегда найдет. Так. Вроде бы здесь. Вроде бы здесь. Или не здесь. Ну ладно, остановились, так попробуем, что. Бывает он клюет. Но здесь, походу, перекат. Дай-ка я сам бурить буду, чтобы я потом не матерился. То, что ты буру затупил. Здесь, походу, перекат. Мелко, наверное, здесь. Глубины нет, что-то мне кажется. Не здесь. Это точно не здесь. Ну ладно, остановились, попробуем. Пару лунок сделаем. Видишь, как я левой рукой. А это упирается сюда и не дает вывернуть руку. Уже не вывернет. Ну-ка, проверь глубину. В принципе, до дна не дошел.
Блин, законтрагать надо этот барашек. Есть глубина? А? Мало? Подожди, я еще не пробрался туда. Качиться плохо-то. Есть? Есть. Нормально. Все, буримся. У нас рыбы тоже нет. Пробурили с десяток лунок. По-быстрому проверили. Поклевок нет. Тут помельче. Потом идет постепенное заглубление. Глубина. И там опять выходит на мель. Типа такого плесика. Ложбинка тут такая. Но почему-то поклевок нет. Ну и ладно. Долго задерживаться не будем на обратном пути. Если время будет, пробежимся по лункам. Поехали дальше. Пошел дождичек. А нам все равно. Перекаты. Пошли перекаты, но если лоси не провалились, по идее я тоже не должен. Тут в это время бывает уже все открыто. Идем по лосиным следам. Так, а здесь что у нас такое? Не открыто хоть там? Вроде нет. А вот тут вот уже открыто. А здесь кто-то рыбачил здесь. Так, что? Мы, наверное, тоже здесь попробуем. Да ёшкин ты кот. То заглушить никак не можем, то не завести. Так, мы, наверное, тоже здесь попробуем. Вроде бы да. Они вот здесь вот побурились. Видно, что раз, два, три, 4 лунки, 5 лунок они пробурили. 6, 7, 8 вверх. Немного здесь пробурили, а низ нет. А здесь вот у нас вот здесь вот поклевочки были. Че, парку достаешь? Да? Че мокнуть? Давай, тоже. Пошел дождичек, мокнуть не будем. Мою достань тоже. Не было печали. Просто дождичек пошел. Опа. Ну, как-то вот так. Теперь нам не страшен серый волк. Красота. Теперь можно в гамашах и в парке можно стоять и под дождем. Так, ну что? Давай ты скрывай старые лунки этим, я новые побурю. О, лед какой толщины, больше метра. Блин, чуть бы не ушел. Есть первый. В лунке сорвался, блин, у меня руки высоко. Хорошо, что чуклякок успел попасть. А так бы он, ну-ка второй будет, нет, сразу. Ну вот, новое место принесло плоды. Раз, два, одну удочку вот поставил, проверил одну лунку,
пошел к второй, на третьей лунке последовала поклевка сразу. Ударил сразу хорошенький, добренький хариус. Не забрызгал. Вот. Здесь, значит, рыба есть. Рыбаки здесь бурились, 5 луночек сделали, но полностью плес не разбурили. Видать, поклевок не было, поехали дальше. А мы-то тут знаем, что рыба есть. Мы-то его разбурим полностью. Тем более клюнул. Показал, что он есть. Красавчик, красавчик, хороший, хороший. Но хитрый, чуть не ушел. Думаю, камеру включу только при поклевке, потому что уже 2 места проехали, проверили вот так вот по 5 луночек. Поклевок не... Блин, сердце ёкнуло. Блин, вроде уже наискосок лунки бурю. Все равно вот эта нимфа цепляется. Как бы есть свой плюс. То, что повышает шансы на поклевку. На нимфу бывает берет лучше верховую, чем на нижнюю мормышку. Ну, также и повышает сходы. Когда на нижнюю мормышку попадает и цепляется верхом за лед, рыба уходит. Как бы есть свои плюсы, свои минусы. Сначала по-быстрому проверяем все пробуренные лунки. Потом на обратном пути более тщательно исследуем. Но здесь побуримся, это точно. Рыба здесь бывает. И довольно таких приличных размеров. Так, пока никого. Видите, что делается? Не, мы тебя, дружок, закинем, наверное, как поставушку. И будем рыбачить другой удочкой, с одной мушкой. Тут, видать, течение. Течение сильное. И цепляется. Все. Ловись, рыбка. Малая велика. По идее, верхнюю нимфу должно по течениям относить с поводком. Нижняя тоже с опарышем. Посмотрим. А с этой одиночной мормышки будем проверять. Что, тишина пока? Да. Если есть, он бьет сразу. Вот сразу. Только начал отпускать, он сразу бам. Бам-бам-барам, пам-парам. Бывали и обрывы на этом плесе. 0,14 не выдерживает, рвет мормышку. Бывает и 0,16 леску рвет, хариус здесь крупный. Я так думаю, они, наверное, еще больше подросли. И ждем поклевок. Леска у меня здесь, правда, тоже 0,16. Но попробуем, если клюнет, аккуратненько тащить. Лишь бы клюнул. Как Иван Григорьевич говорил. Давай, ударь, да порви, что ли, леску мою. Я говорю, что? Да пусть хоть порвет, главное, чтобы клюнул. Все, что ли, один, что ли, был? Этого не может быть. Ну-ка. О, вот и Васек появился. Давай, отпускай аккуратненько. Вот за это тебе килограммовика должен родственник его, наверное, вернуть. Вот и Васек пожаловал. Ты сегодня уже второго, да, Васька поймал? Да. Первый этого и меньше даже был, да? Кто-то вообще крополюшка был. Василек.
Так, а у нас что? А у нас пока ничего. И не знаю даже. Обычно мы тут в 2 ряда будем так в шахматном порядке. А тут что-то один клюнул, обнадежил. И все пока. Сейчас пройдусь еще по этим лункам. Дождь прошел, парку сняли обратно, а потом жарковато. Теплынь стоит. Градусов, наверное, 8, не меньше. Все тепло, он без рукавиц, без ничего, благодать. Все хорошо. Только плохо то, что перекаты размывает. И становится очень и очень опасно. А так, погодка кайф. Так. Не успела включиться немножко камера. Вон на последней лунке. Второй раз уже прошелся туда-сюда, туда-сюда. Он дошел до крайней лунки и клюнул. А 2 раза прошелся не было. Видать, подошел. Это о чем говорит? Это говорит о том, что я сейчас возьму, наверное, пожалуй, ледобур и сделаю второй ряд ближе к берегу. Тут плесик расширяется, тут идет сужение, и вот тут вот и ниже еще пару лунок сделаю. Расшевелим эту лужу. Вон один, вон второй. Раз, два, три, четыре, пять, 6 лунок расстояние. Где-то метра по 3 между лунками. 15-20 метров получается. Не густо. Но получается он двигается. Так что оставляем удочку здесь. В общем, оставили удочки там, где были поклевки. Так. Держись. Все, пошли буриться. Оп. Есть поклевка. Была поклевочка, видел. Настоячего тюкнул. Видали, да? Оп, вот он. Вот он, Йенскаден. Обкакался, бедолага. Этот уже осторожничал. Не сразу клюнул. Хорошо, что я до того, как уйти, заметил поклевку. А то он бы мог сорваться, если попал. Если бы я его не заметил. Этот уже выделывался. Красавцы, мои хорошие. Кишечник полный, вон, обсираются сразу, как вытаскиваешь. Может быть, они сыты. Да, тут они не могут быть голодными. Они все равно. Лесная река есть лесная река. Тут всяких ручейников, всякой живности километр. Так, добавим, наверное, свежего опарыша. И оставим все-таки. Пойдем буриться. У тебя, Ромка, есть поклевки? Нету. Вот так вот. Добавили свежего. Вон уже как леска кучерявый стал. От натуги надо перевязаться, конечно. Вот я всегда так надо. И пока не порвет крупнячок, блин. Потом матерюсь. Ах, вот дурак, что не перевязался, блин. Так. Ладно, не хулигань. О. Или показалось? Нет. Тут подошел. Вот. Подошел. Свеженького опарыша нюхает. Ну как он осторожничает-то, а? Некоторые бьют сразу вон. Или это Васек? А некоторые осторожничают. Нюхает.
Он просто нюхает. Нюхает и не берет. Ладно, нюхай дальше. Может быть, нанюхаешь. Все, даже нюхать не хочет. Ладно, пошли бурить. Вот такая вот красота. А, как они вкусно пахнут. А, какой от них аромат, а. Стандартный, как на подбор.